Если планируете ремонт офиса, обратите внимание на эти детали. В этом проекте мы полностью изменили планировку и сразу связали ее с визуалом. Например, зону продаж мы отделили кирпичными перегородками для ощущения приватности. Проектный отдел сделан нейтральным, чтобы ничего не отвлекало от работы. Также зонировали пространство за счет акцентного освещения над рабочими поверхностями. Если планируете офис, лучше подумать на этапе проекта. Напишите нам, и мы поможем сделать пространство, которое будет работать.